4. Сегодня мы будем делать шею. Не послушалась, как идет Ты уже включила? Да. Ох, Поскольку у нас мышцы разогреты подъемом и температурой воздуха, их особо греть уже не надо. Ой, я слышу, как это хрустит. Больно? приятно. Можно зажимать, чуть-чуть растягивать. Сжимать и растягивать. Еще немножко зажму.
это же рука не знаю, чуть-чуть слабость. Больно? Да. Кожу не больно? Все, не снимай. Ничего страшного. Сейчас. Хороший ветерок. Дай-ка я еще вот с этой стороны поделаю.
прямо. Как сказала доктор Люси недавно, что ухо — это маленький зародыш человека, поэтому на нем есть все биологически активные точки. Какой-то был, смотри, красивый зародыш. Es wurde Leben Правостановление. То есть предыдущее, да? Я тренируюсь тоже так быть. Что еще на шее можно сделать? О, спасибо большое. Делайте себе такой массаж почаще, и у вас шея перестанет болеть навсегда.